В ходе эпидемии в стране диагноз э, ВИЧ-позитивные люди фактически не имели никаких прав не было лекарств нам отказывали в медицинской и социальной помощи многие из нас подвергались преследованиям и грубому обращению со стороны правоохранительных органов, медицинских структур и были изгоями общества. Диагноз ВИЧ-инфекция приравнивался к смерти Это было все равно, что смерть и у нас была свобода выбора. У нас она была. У нас была свобода выбора либо умереть, либо что-то изменить в своей жизни, в жизни окружающих нас людей и в нашей стране. В конце 90-х годов была создана всеукраинская сеть людей, живущих в ВИЧ, как общественная организация. Создана была для того, чтобы мы сегодня могли говорить о социальном вовлечении людей, живущих в ВИЧ. Со дня регистрации нашей неправительственной организации прошло чуть более 10 лет. За это время был достигнут огромный прогресс относительно доступа ВИЧ-инфицированных людей к лечению, уходу и поддержке, предоставлению социальных услуг, борьбы со стигмой и дискриминацией, вовлечение ВИЧ-позитивных людей в процессы принятия решений. Но несмотря на это, многое еще предстоит сделать для того, чтобы ВИЧ-позитивные люди стали полноценными членами украинского общества. С 2004 года стало доступно спасительное антиретровирусное лечение, которое на сегодняшний день в стране получают более 23 тысяч людей. Сегодня оно поддерживается государством и донорскими структурами. Несмотря на это, на данный момент около 9 тысяч ВИЧ-позитивных пациентов нуждающихся в лечении его не получают из-за отсутствия лекарств. Ну, чтобы все присутствующие здесь понимали, это 9 тысяч человек, которые по всей стране приходят в медицинское учреждение «Центр СПИДа». Им нужно назначать лечение по медицинским показаниям, то есть они завтра, послезавтра, через месяц могут умереть. А им говорят, вы извините, но у вас лечения нет на вас нет лечения в государственной программе. Вы подождите, может кто-то умрет, или кто-то переедет с нашей области в другую, и тогда, возможно, вы будете жить. Сегодня больше половины а, ВИЧ-позитивных людей в нашей стране сталкиваются с различными проявлениями стигмы и дискриминации. Каждый четвертый получает отказ в от предоставлении социальных или медицинских услуг. ВИЧ-позитивные граждане Украины сегодня сталкиваются с дискриминацией на рынке труда, избегают общения, обращения в медицинские учреждения из-за страха раскрытия диагноза. Права каждого пятого ВИЧ-позитивного человека в стране нарушаются. При этом половина из них не могут получить помощь в отстаивании своих прав о проявлениях и причинах социальной изоляции людей, живущих с ВИЧ в Украине, можно говорить долго. Детально эта ситуация описана в отчете исследования, показатель уровня стигмы, индекс стигмы, проведенной нашей организацией в этом году. Сегодня ВИЧ-позитивные люди играют одну из ключевых ролей в реализации программ, разработке политик и принятии решений, которые напрямую влияют на нашу жизнь. Мы являемся экспертами по предоставлению услуг людям, живущим в СВИЧ. Мы, мы создаем эффективные партнерства, в которые входят как государственные органы, так и международные организации. Мы точно знаем потребности людей, живущих в СВИЧ, и для их удовлетворения привлекаем инвестиции, разрабатываем программы, рассчитываем стоимость услуг. При этом мы не только обеспечиваем вич позитивных людей жизненно необходимыми услугами, а это на сегодняшний день более одной более трети всех официально зарегистрированных ВИЧ-позитивных людей. Более 45 тысяч ВИЧ-позитивных людей по всей стране получают услуги в наших программах. Мы также создаем дополнительные рабочие места соответствующим отчислениям налогов в государственные фонды. Я хочу сказать, что только наш центральный офис каждый месяц от полумиллиона до миллиона гривен отчисляет в разные социальные фонды государственных налогов. Мы делаем вклад в развитие государственной инфра инфраструктуры, Центр социальных служб для молодежи. Мы сотрудничаем с службой по усыновлению детей, с медицинскими учреждениями тем самым делаем вклад в развитие экономики в Украине. Когда мы в 2004 году столкнулись с закупками антиретровирусных препаратов и начали делать анализ тех закупок, которые производятся в нашей стране за счет государственных средств, мы увидели, что государство закупает препараты в 2004 году в 25-30 раз дороже их реальной стоимости. В 2008 это были уже 5-6 раз, в 2009 это были 3-4 раза. И в связи с этим мы поднимали эти вопросы. Мы поднимали вопросы коррупции в нашей стране, потому что от этой коррупции зависели жизни наших друзей, наших граждан. И, конечно же, последнее время, особенно последние два года, девятый, десятый год, начало одиннадцатого, нашей организации пришлось пройти такую серьезную бюрократическую или, может быть, не бюрократическую, а такую системную дискриминацию со стороны правоохранительных органов, включая Служба безопасности Украины, Министерство внутренних дел ну, и другие, прокуратура, и другие ведомства, которые мы были подвержены большому вниманию и такой дискриминации с этой стороны. Но мы это прошли, и сегодня мы можем сказать, что наша организация уже проверена всеми, кем возможно, и ни у кого нет вопросов. Мы являемся членами Национального совета по противодействию ведения ВИЦИДА. Мы являемся членами более 45 местных советов на уровне городов и областей. Более того, мы финансово поддерживаем деятельность этих советов. Мы входим в различные рабочие группы и технические комитеты при государственных структурах. При участии... Людей, живущих в СВИЧ, в страну были привлечены гранты Глобального фонда на борьбу с ВИСПИДом и туберкулезом. Это на общую сумму, более 600 миллионов долларов безвозмездной помощи, которую получила наша страна на борьбу с такими социальными явлениями, как СПИД и туберкулез. Мы были и есть одними из имплементаторов этих грантов, следовательно, одними из имплементаторов национальной программы по противодействию инфекции. В рамках наших программ мы разработали ряд подходов к расчетам стоимости услуг, к эффективного использования ресурсов, которые с успехом могли бы использоваться и в государственной системе здравоохранения. Благодаря нашему авторитету на международной арене мы имеем возможность привлекать для Украины дополнительные средства в инвестиции, экспертизу для обеспечения адекватного ответа на эпидемию и формирования позитивного имиджа нашей страны. В своем обращении к Генеральной Ассамблее 8 июня этого года президент нашей страны отметил, что он гордится работой с неправительственными организациями и еще важнее с людьми, живущими в Свич, как основными партнерами в противодействии эпидемии ВИЗ-СПИДа. Нам действительно это очень приятно, особенно после двухлетней такой борьбы с машиной власти, и мы очень надеемся, что этот год и следующий год станут в нашей стране переломными для противодействия введению СПИДа. Что нам нужно? Нам необходимо законодательное, административное. Речь идет об адекватном законодательстве в сфере закупок, которое позволит охватить лечением всех нуждающихся. Лечение – это самая главная профилактика. Человек, который получает препараты, он не способен передавать инфекцию дальше. Мы рассчитываем, что цены на лекарства уменьшатся благодаря разработке норм, позволяющих беспрепятственно реализовывать программы, а также внедрять программы по профилактике, в том числе по заместительной терапии. Нам нужно играть роль не только консультантов и экспертов, а и иметь право голоса на всех уровнях принятия решений, например, в тендерном комитете Министерства здравоохранения при осуществлении закупок закупок и других комитетах, участвующих в закупочном процессе. В результате 7-летнего опыта внедрения программ для людей, живущих в СВИЧ, мы имеем огромный опыт по предоставлению услуг, которые аккумулируют в себе лучшие мировые практики, адаптированные к реальным условиям. Мы работаем в партнерстве с семьей ООН, со всеми международными организациями, с американским разви... агентством развития, с немецким агентством развития, с министерствами всеми. Наша организация работает со всеми возможными партнерами, которые задействованы в процессе противодействия эпидемии СПИДО. Метод социального заказа во всем мире доказал свою эффективность, и он с успехом мог бы был применен в Украине, позволить неправительственным организациям, а организациям сообществ, которые имеют выход на целевые группы внедрять программы по профилактике и поддержке. Имея один из самых прогрессивных законов по СПИДу, который был принят в, этой, в этом году, мы, у нас нет соответствующих подзаконных актов, которые могли бы сделать этот закон живым, которые могли бы помочь этот закон реализовать. И нам необходимо разрабатывать эти подзаконные акты, чтобы этот закон смог работать. Только обеспечив все это, мы сможем быть уверены, что позитивный человек в малом населенном пункте сможет получить лечение, ему не откажут в медицинской помощи в поликлинике, и он сможет получить объект получить право на образование и найти работу сможет пользоваться гарантированными правами наряду с остальными гражданами Украины. Да, мы хотим, чтобы в нашей стране эпидемия виспида была остановлена. И мы уверены, что это можно сделать. Сейчас у нас консолидированная власть. Сейчас у нас есть уникальный опыт собранный международных организаций. Сейчас у нас в сфере ВИД СПИД есть развитое гражданское общество. Мы хотим, мы кричим, что национальную программу по противодействию эпидемии вич нужно финансировать в полном объеме. Если сегодня это не сделать, то через 3-4 года никаких денег не хватит, чтобы в стране остановить эпидемию ВИЧ-СПИДа. И еще последнее, что хотелось бы сказать, что у нас есть четкое понимание, что ВИЧ-спид это своеобразный индикатор. Это вершина айсберга. Это лакмусовая бумага для нашего общества. Это большое испытание, не решив которое, общество не сможет решить никакие другие социальные проблемы и не сможет перейти ни к какому другому более высокому уровню развития. Но мы уверены, что в нашей стране этого можно сделать. Спасибо.